Masihlanganeni sonke sikhathi sifikile masihlanganeni sonke mamelandi daba bua siza sethu obungazandi mamelandi daba bua siza sethu Была ночь, ворона нашла сыр и, летя на дерево, увидела лису. Она села на дерево. Лиса сказала, быстро отдала мне сыр. Нет, да, нет, да. Ну ты калека, сказала ворона. Лиса заговорила, не надо, прости, прости. Дышь, дышь. Арестованы. Нет, нет, простите. Тяпка маленький щеночек, поиграть он в мячик хочет, и ему собачка-мать разрешила поиграть. Привет, Патрик. Привет, Спанч Боб. Пойдем погуляем. Пошли. Какой хороший день, не правда ли? Да, замечательный. Ой, смотри, червяк. Ага, точно. Бежим. Да, а то он нас съест. Ай-яй, я боюсь. Осторожно. Он меня съест. Бедный Спанч Боб, хорошо, что я дома. Мы его вчера слепили. Нос морковку прикрепили. Получился снеговик. И не мал, и не велик. Будет во дворе стоять, с нами Новый год встречать. На Старолипе во дворе большое оживление. Повесил кто-то на заре такое объявление. И ровно в 5 часов утра слетелась птичья детвора. Итак, друзья, начнем урок. У нас по расписанию сейчас чистописание. Воробушки и галочки сидят, выводят палочки. А вот на этой ветке проставлены отметки. У всех в пятерке, молодцы. Идите по домам, птенцы. На горе орел живет, там гнездо свое он вьет. Он вас быстро донесет до любых больших высот. Точный ум и острый взгляд, верный путь определят. Тьфу, пропасть! И тот дурак, кто слушает людских всех враг. Нивка косолапый по лесу идет, фывки собирает, песенки поет. Фывка откатила прямо Мишке в лоб. Мишка рассердился и ногой топ. Больше я не буду фывки собирать, сяду на пенечек и буду отдыхать. Дама шла навстречу даме, зацепились языками, и часов, наверное, 5 не могли их оторвать. Я люблю свою лошадку, причесу ей шерстку гладко, гребешком приглажу хвостик и верхом поеду в гости. Ворошеньки, крутороженьки по горам ходят, по лесам бродят, на скрипочке играют, Ваню потешают. Была темная ночь. Ум
сладко спал в своей пещерке и улыбался во сне. Взошло светлое солнце, осветило северное сияние, и Умка проснулся, огляделся вокруг и увидел, что никого нету, и он один. И вспомнил, что у него сегодня день рождения, и пошел искать себе гостей. День рождения? Я очень люблю день рождения. Я приглашаю вас на день рождения. Я очень люблю день рождения. Мы обязательно придем. Мы очень любим день рождения. Мы обязательно придем. О, день рождения. Я очень люблю день рождения. Я тебя приглашаю на день рождения. Пиву. Я вас приглашаю на день рождения! Ура! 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 Мы придем! Я вас приглашаю на день рождения! Мы любим день рождения, сразу же придем! А у тебя угощения есть? Нету! Мы их принесем!